Всем привет, меня зовут... Всем привет, меня зовут... Максим, с тобой все нормально? А можно я здесь поприветствую? Да, конечно, можно. Всем привет, меня зовут... Всем привет, меня зовут... Максим, с тобой все в порядке? Может, скорую тебе вызвать? Фермер, не надо. Ну хорошо. Всем привет, меня зовут... С тобой все в порядке, Максим? Или что-то с тобой случилось? Или может теперь скорую вызвать? Всем привет, меня... Максим! Максим! Максим, очнись! Максим! Максим! Ой, жители. Максим, с тобой, наверное, ты заболел, поэтому, наверное, ты заболел. Я как бы видел, что ты заболел. У тебя кашель был, и мы тебя донесли до дома. Спасибо, жители. Пойду схожу к жителю зеленому. Ой, житель зеленый. Какой тебе житель зеленый? Я вообще-то из джунглей. Понятно. Ой, житель зеленый в кофте. Максим, с тобой все в порядке? Я что-то не пойму. Нет. Господи, на меня-то не кашляй, ты что, заболел? Да, житель зеленый в кофте. Обалдеть, Максим, я не знал, что ты заболел. Да. Я сейчас напрошусь к врачу, и пусть она... впрочем, не важно. Ну ладно, житель зеленый в кофте, я пойду. Ладно, Максим, давай. Давай, житель зеленый в кофте. Ой, ребят. Прикиньте, я заболел. Сегодня мне что-то вообще нехорошо, очень тяжело дышится. Вообще что-то сегодня нехорошо, очень тяжело дышится и очень жарко, друзья. Ребят, я не знаю почему, наверное, я не знаю. Ну, коронавирус, я знаю, что коронавирус закончился. Ну, наверное, я не болею коронавирусом. Наверное, я что-то, наверное, из-за чего-то по какой-то причине я заболел. Я боюсь своих родителей, своего дедушку вот это вот заразить. Я их боюсь. И мне нужна маска, чтобы никого не заразить. Реально. Реально, я просто боюсь кого-то заразить. И потом они снова заболеют, как и они. Как и я. Да уж, такое не вообще предчувствие, что... Ой, Максим, а что ты кашляешь? Ой, жителей, ты не обращай внимания, я заболел. Заболел, да, я понимаю, что ты заболел. Да, я понимаю, Максим. Ну, хорошо. Дядя Максим, вы что, заболели? Ой, ребенок, да, я заболел. Ничего себе, а я и не знала, что у вас кашель такой. Ну да. Жители. Максим, ты что, заболел? Да, реально, Максим, ты заболел? Да, жители. Ничего себе, Максим, ты заболел. Обалдеть. Обалдеть, он заболел. Да, согласен, я. Офигеть, он заболел, что ли? Да ничего себе. С тобой всегда все нормально было. А ты заболел. Да, жители. Ничего себе, Максим, это как? Вот так. Я не знаю, когда я вызову. Ладно, спасибо всем. Всем пока.